Привет, вы на моем канале Полина Бантик И мы будем делать желе Нам пригодится э, сметана э, Вода, полный стакан Вот такие цвесы ваги. ваги, ваги Это блендер, или миксер угу. Блендер миксер. О, миксер, блендер Это что, желатин? Желатин Какао. Э, нам надо. Пудра. Пудра надо. И надо сахар. И еще такая мышка. Так, с чего мама будем начинать? Так, засыпаем желатин. Вот это у нас желатин. Мон, дальше куда? Залапаем воды, без стаканчики. Заливаем пив стакана Нет. водой. Так. Залили три стаканчика от полного до такого. Да? Мешаем. И мешаем ложечкой О, пузырчик. Мешаем аккуратно. А какие там время надо мешать? Просто перемешать хорошо, чтобы. Просто хорошо перемешать Угу. Ага. Отставляем потом. Я его семьса. Вс, Так, отставляем. Домішали, да, якогось такого вкус. Посыпаем сметану скільки тут А? И высыпаем 400 грамм 400, uh -huh. 400 грамм грам в вот такую пусть вашу тарелочку. Точно 400. Uh -huh. Дальше до сметаны добавляем цукровую пудру. 100 грамм 100 грам цукровой пудры. И мешаем цукровую пудру сметаной. Чиньяк. Рецепт. О. Банку заливаем желатин. Он заливаем желатин, колы, уже Аккуратно разливаем по стаканчикам. Здесь половинку стаканчика. <му> ставим в холодильник нашу массу на, на, на 2 часа. Mm. И, И потом будем, будем разбить верх шоколадный. Так, ставим в холодильник. Mm. Сыпаем в пустую тарелку 200 грамм сметаны. Сетка. -пу. Сыпаем пудры 100 грамм. И сейчас будем добавлять какао. Засыпаем 40 грамм какао. Обережно. И перемешиваем, да? И перемешиваем нашу какао в сметану. тут такое коричневое Алло? Делаем, ну, делаем, делаем. Ну, тут все прекрасно. Слышу. Да, прекрасно все. <реклама> Белый выходит на охоту. Кава, Сейчас разливаем по нашим стаканчикам в белой жидкости. Наоборот, чем жидкие, шаким хуже. Мы уже залили и ставим в холодильник до полного заставки. Ты Ваня. Какая у нас получилась желе. Мы его достали из холодильника и сейчас будем пробовать. Ммм, ням-ням, ням Ммм. получилось вкусное желе. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. И всем пока-пока!